Друзья, верю в силу интернета, мне нужна помощь. Короче, К1 появился какой-то стук в моторе. Сейчас я заведу. Слышите, это? Вот, короче, я сначала думал, что центрифуга открутилась. Ну и вообще звук, короче, идет вот в этой области. Залез туда, там центрифуга, все в порядке, корзина сцепления все в порядке. Короче, вообще все нормально. Вот. Теория о том, что стучат клапана, но на звук клапанов это очень, короче, не похоже. Может, у кого было такое? Давайте-ка вместе подумаем. Пишите в комментариях.